Умеш Исаков родился в 1926 году в селе Карасу, что находится в Атбашинском районе Нарынской области. Его отец был председателем колхоза. В семье подрастали двое сыновей и две дочери. Ничто не предвещало беды. Но началась война. Отец ушел на фронт в 1943 году, а год спустя почтальон принес похоронку. Вскоре, осенью 1944 года, в армию призвали Умеша. Казалось бы, столько лет прошло, но все еще живы в памяти тяжелые воспоминания о войне. Сборы были в Алматы. В течение месяца мы проходили подготовку. Я попал в состав Первого Белорусского фронта под командованием маршала Жукова. В апреле 45-го мы вышли на берег реки Одер и приготовились ее форсировать. Нам предстояло принять участие в решающем сражении – битве за Берлин. Советские бойцы понимали, что у каждого из них шанс выжить невелик, но решимости это не убавляло, вспоминает Умеш Ата. Прорвав немецкую оборону, советская армия пробилась к самому сердцу фашистской Германии. До победы оставались считанные дни. 29 апреля начались ожесточенные бои за Рейхстаг. В этой битве рядовой Умеш Исаков был тяжело ранен. Я попал под пулеметный обстрел. Пули насквозь прошили легкое, раздробили несколько ребер, а руку и вовсе пришлось ампутировать. Одно радовало – мы победили. После ранения 16 месяцев я провел в госпитале. Сначала в Польше, потом в России. А в 1946 году вернулся в родное село. Умеша Исакова назначили бригадиром в колхозе. Так до самой пенсии проработал в сельском хозяйстве. В 1948 году женился. С женой прожили душа в душу 36 лет. Вырастили 10 детей. В 1983 году ее не стало. Сейчас за ветераном ухаживают сын и невестка. У отца 10 детей, 37 внуков, 57 правнуков. По состоянию здоровья больше года в постельном режиме. Отец нас воспитал на патриотическом духе. Меня отправил на армию служить. У меня 3 сыновья, 2 их отправил. О войне Умеш Ата старается в лишний раз не вспоминать. Говорит, что ничего интересного в ней нет. Тяжелые дни, страшные потери, кровь, огонь, смерть. Прошло 75 лет, а груз на сердце все тот же. До сих пор снятся взрывы снарядов и выстрелы. Для фронтовика существует лишь один большой праздник – 9 мая. Эгерим Рыспекова, Кудрат Ташмурзаев, 5 канал.